Ключевой задачей, которая утверждена стратегией реформы Министерства внутренних дел, было, говоря простым языком, изменение Министерства милиции в европейское нормальное Министерство внутренних дел. Принят закон о национальной полиции, принят ряд других сопутствующих законов, внесены изменения более чем 100 законодательных актов только на уровне законопроектов, не говоря уже о постановлениях Кабмина. Вся наша команда реформ, которая делала этот переход, работали над целью. Как сделать так, чтобы украинское общество поверило в новые изменения, в новую полицию? За патрульной полиции нужно реформировать криминальную. Нужно говорить о системе безопасности в целом, о райотделах, об участковых. Огромный, огромный пласт работы. И вот здесь, опираясь на доверие, которое общество заслужило патрульная полиция, мы идем дальше. Мы говорим, если вы хотите иметь нормального полицейского, не коррупционера Хапугу, нормальная зарплата, он должен получать бензин у себя на базе, а не у предпринимателя. Он должен пользоваться уважением общества. Он должен иметь законодательную базу под собой. С этим я пришел в парламент. Парламент нас поддержал. Кабинет министров поддержал. Президент поддержал. И мы имеем сейчас ситуацию, при которой мы находимся в самом начале, но уже очень скоро завершим первый этап реформы. Я рассчитываю, что через 6 месяцев я могу сказать всей стране, полиция обновилась. Полиция обеспечит сервисные функции. Ключевым показателем в этих сервисных функциях является доверие и возможность защитить права гражданина. Мы будем начинать масштабные конкурсы на привлечение людей в национальную полицию. При том, что количество полицейских будет радикально изменено будет уменьшено по отношению к тому количеству, которое есть, было раньше. Но качественные требования будут увеличены. И полагаю, в ближайшие полгода будет происходить вот этот болезненный процесс изменений и ротации. Я прошу каждого из вас, всех, кто сталкивается с этим болезненным процессом изменений, не нужно реагировать на то, что там или сям все еще есть милиционер-взяточник или попадается недобросовестный чиновник. Нужно об этом говорить, нужно об этом сигнализировать, нужно открыто с этим бороться, потому что идет процесс очищения. Тотальная переаттестация всего персонала пройдет по всей стране. Каждый милиционер пройдет тесты, пройдет собеседование и при необходимости пройдет проверку на детекторе лжи. Каждый человек, который оденет форму, сменяющую милицейскую форму, на офицера полиции – когда вы его встретите, вы будете знать, что этот человек прошел все препоны, прошел все аттестации и имеет право на ваше уважение. И тогда общество должно дать ему обратно уважение взамен, послушание законным его требованиям, достойную зарплату. Я недавно обнародовал э, тот проект заработных плат, который поддержал Кабинет Министров. В этом проекте 6200 гривен минимальная зарплата рядового полицейского. Я считаю, что это тот минимум, о котором можно говорить, как о минимальном коррупционном минимуме. Глава национальной полиции будет получать 98 тысяч гривен. Не считаю, что это много. Считаю, что это тот уровень, с которым мы должны требовать. И при котором глава национальной полиции может не брать взяток. Вот в этой рамке, вместе с структурными изменениями, кадровым подбором и достойной базой для каждого полицейского, мы выстроим новую национальную полицию.